Потому что мы показываем в шерумах международных и заказываем ткани еще раньше. Поэтому там уже знаете, естественно, тренды заранее. Но мы можем приоткрыть. За навесу не будем, вернее, приоткрывать следующего лета. Лучше скажем, что модно в этом сезоне. Но самый модный в этом сезоне цвет, естественно, желтый. Я знаю, что ваше ведущее мероприятие сегодня в желтом платье. Я уже ее похвалил за это желто наречные все люмисцентные цвета, яркие, вырви глаз, очень модно в этом сезоне. Что касается принтов, то очень модные э, мелкий цветочек, в общем, платье-пастушки, скажем так. Что касается длины, то это или очень длинные платья в пол, которые уже шестой сезон не сдают свои позиции, или микрокороткие платья. Хит, который был актуален в сезоне осень-зима, перекочевал в сезон весна-лето, это туника сверху в люк. Это понятно, потому что восток все больше и больше наступает, и все больше нефтяные компании диктуют нам, а так как мода очень сильно связана с, с политикой, естественно, она очень сильно диктует мировые тренды. Что касается обуви, то сейчас модно опять-таки лоферы, которые очень актуальны были осенью, палетки, которые, собственно говоря, носят все европейцы. Ну и шпилька, чем выше, тем лучше. Мне кажется, в Украине это будет модно всегда, потому что женщин в Украине больше, и нужно больше привлекать внимание к себе.